Павне паш, мені тяжкі часи, звичайно, що у вас настали на цій посаді, але правда кожному із присутніх теж нелегкими. Я скажу відверто, коли ми дали клич зібрати кошти для того, щоб допомогти фронту, сльози на очах, коли люди шукають, ви куди занести гроші, куди кому передати, кому того. І за короткий період ми більше 400 тисяч зібрали іменно від центрального апарату. Тому хочеться, щоб оте по крупинці зібране дійсно дійшло до бойців тому тут присутності всіх даю звіт, що вручаємо вашу міністр сертифікат на придбане це Ну, вы, конечно, знаете. У нас был момент этим летом, когда мы дали команду всем сотрудникам милиции, лояльным к украинской власти, выйти из Луганской и Донецкой области, с оккупированных территорий, выйти на территорию, контролируемой властью Украины. Эти люди вышли. Не так много, как мы рассчитывали, но эти те, кто вышли, они настоящие. И они пришли на вот такусенькую милицейскую зарплату, из дома, который теперь разрушили, без, без вещей, без скала, без двора. У них есть семьи это вызов для нас. Как сделать, как помочь им это, это ответственность, как бы кто ни относился к этой ситуации. И поэтому здесь каждая лыка в строку, каждая крупинка помощи очень важна. Я сегодня предлагаю: сегодня так случилось: у нас сегодня военный совет Национальной гвардии происходит. Где собрались все боевые генералы и, э, и офицеры э, со всех подразделений мы обсуждаем, э, подводим итоги некоторые и обсуждаем ближайшее направление действий. Я думаю, что будет вполне уместно, если по вашему поручению этот сертификат э, мы сегодня э, передадим туда, попросим вас, чтобы вы э, были вместе со мной на этом совете. И э, мы вручили, и это было бы очень символично и важно для, для офицеров и солдат, которые в бою. Спасибо.